Добрый день, вечер. Я, в общем, всех приветствую, кто сейчас на моем канале и кто меня видит. Я сегодня хочу, делала видео как раз по вопросам, которые вы задаете мне и просите, чтобы я вам рассказала, объяснила, подсказала, чему-то научила, как справиться с теми или иными какими-то проблемами. Сегодня я хочу сейчас сказать по поводу скрежета зубами у взрослых. Есть отдельное видео, которое я уже сняла для родителей. Скрежет зубами у детей, с чем это связано. Поэтому рекомендую посмотреть, кого интересует этот вопрос, это видео. Ну а сейчас мы поговорим про взрослых. Скрежет зубами у взрослых. Что это означает и что это такое? Конечно, да, тоже могу сказать, что это может быть глистная инвазия у взрослых, точно так же, как и у детей. Бывает, мы все, это, как говорится, это паразиты появляются у нас независимо от нашего возраста и независимо от нашего благосостояния или там еще от каких-то причин, или там в какой-то области они есть, а в другой нет. Они есть у всех народностей, у всех национальностей. И для того, чтобы понять, есть у вас это или нет, лучше всего, конечно, можно сдать анализ, хотя анализы не всегда показывают, что действительно присутствует. Есть еще такая биорезонансная диагностика, которая можно сделать диагностику, и всегда точно 100% она покажет присутствие или отсутствие паразитарных каких-то инвазий. В таком случае дальше вы уже знаете, с чем вы боретесь, потому что разновидностей этих животных много, их мы не видим, но они есть практически у каждого. И поддерживать чистоту своего организма внутри – это очень важно. Значит, что можно посоветовать в тех случаях, если есть какая-то паразитарная первопричина? Вот для взрослых я сейчас скажу так, что у детей чаще всего это меньше вариантов этого зверинца. А у взрослых это побольше. Потому что, во-первых, уже побольше пожили, больше находимся в каких-то разных системах и в разном окружении. Иногда бывает, что находимся в каких-то местах, связана именно работа, что там экология нечистая. Поэтому у взрослых это уже другой процесс. И я не могу сейчас, к сожалению, я не могу вам сказать сразу же один ответ на все вопросы. Потому что паразитарная система, на каждого паразита есть что-то, что его уничтожает. И то, что его уничтожает, может совершенно пройти мимо других паразитов. Но для того, чтобы выяснить, как бороться с паразитами, нужно точно определить, какие паразиты есть у вас. И далее есть несколько вариантов, которые я сейчас скажу. Скажу. Вы можете это потом просто посмотреть. Есть в аптеках, есть такие уже магазины натуральных продуктов, есть БАДы, которые борются с паразитами. И уже согласно того, что у вас может определиться, вы для себя выбираете, чем вы будете с ними бороться. Может быть, у вас простейшие гельминты. На простейших гельминтов, конечно же, тыквенные семечки сработают прекрасно. И прям столько тыквенные семечки вас освободят от этой гадости. Есть другие паразиты, на которые очень хорошо работает цитросепт, который вы можете приобрести в аптеке и в каплях использовать для того, чтобы освободить себя, очистить свой организм. Я уже говорила, для детей от 5 до 10 капель, для взрослых от 10 до 20 капель, в зависимости от вашего веса и роста. Допустим, если у вас вес больше 80 кг, то 100% вам нужно уже капель 20. Если у вас вес от 70 до 80, это 15 капель. Если у вас 60-70, тут достаточно, возможно, и 10 капель. Есть еще фунготерапия. Фунготерапия – это терапия грибами.
очень хороший результат после очистки, я бы сказала так, организма благодаря лисичкам. Обыкновенные грибы-лисички, которые вы все знаете, прекрасно справляются со всеми паразитами. Это единственные грибы, которые вообще никогда никто не едят червяки никаких. Они никогда не бывают червивыми. В лисичках есть определенные вещества, благодаря которым мы можем справиться с паразитами, которые у нас в нашем организме. Если кого-то интересует точнее, химический состав лисичек, вы можете это найти в интернете без проблем. Я не буду засорять эфир этими справками, но могу сказать, что в первую очередь, когда каждое лето вы можете себе сделать такой чистительный период, когда можно брать свежие лисички, и свежие лисички 1 гриб в день съесть. Они такие немножко, как будто как перченые, как перчиком посыпанное что-то. Есть можно, не отравитесь, они съедобные, полностью съедобные грибы. Их можно есть сырыми. И именно в сыры, конечно, эти вещества в большем количестве могут попасть в наш организм и сработать прекрасно для нашего здоровья. И как только, еще раз подчеркиваю, как только появляются лисички на рынках, можно купить, можно просто в лес ходить, если вы знаете, где они есть, и собрать для себя. Можно их заморозить. Но замороженные они немножко усиливают свою горечь. И замороженные уже, конечно же, не так работают, как свежие. Можно их засушить. Сушить сложнее. И там дальше их сохранять очень сложно. Но все можно сделать. О том, как сушить и морозить грибы, лисички, я обязательно сделаю в тот период, когда они будут, это будет летом, для того, чтобы показать вам, какие нюансы нужно обязательно соблюдать для того, чтобы у вас получилось хорошее, как говорится, сырье, для того, чтобы использовать его дальше в течение года. И можно попробовать найти в продаже, где-то в каких-то магазинах народные препараты, там народное здоровье, там еще что-нибудь, необычно так называется. Есть сухие грибы в капсулах, лисички, которые тоже можно принимать. Там уже смотрите по рекомендации того, той фирмы, которая это все изготавливает. Есть еще такая настойка веселки, это тоже гриб, можно его применять. Там тоже к этому всегда есть определенная инструкция, как применять тот или иной продукт. Это касается паразитов. Чаще всего, скажу да, это именно первопричина. Дальше у взрослых первопричина практически 90% это психосоматическое напряжение, когда хочется что-то сделать, но ты себе не позволяешь. Чаще всего дать ответ, дать сдачу, какая-то обида, и человек себя сдерживает от того, чтобы не высказать, не сказать, не как-то парировать какой-то ответ, вопрос там или там что-то. И поэтому зубы сжимаются, челюсть держится, лицо прекрасное, все хорошо, все, как говорится, по-английски, все добро, очень мило, улыбаемся, говорим до свидания, уходим, а внутри кулаки сжались, челюсть сжалась. И вообще, когда кулаки сжимаются долго, очень попробуйте сейчас, сожмите кулаки, и вы почувствуете, как чем больше вы сжимаете кулаки, тем больше у вас сжимаются здесь скулы. Поэтому есть еще момент. Сжатые кулаки долго, напряжение приводит к тому, что сжимается у нас именно челюсть. Освобождение рук освобождает челюсть. И это очень важный момент для моих учеников, которые работают со своими детьми, со своими родственниками, с клиентами методом БФМ. Если к вам приходит человек и говорит о том, что у него он скрежещет ночью зубами, и челюсть очень жесткие все время, ему сложно, допустим, даже жевать, или он боится зевать, потому что у него сразу же проявляется напряжение. В
первую очередь ваша работа должна начаться с верхней диафрагмальной зоны, и потом обратите внимание, конечно, на работу с руками. Начинайте с более напряженной руки, снимайте напряжение, и, о чудо, ребенок или взрослый говорит, что у него стало лучше. Естественно, делать это за один сеанс, снять эти напряжения невозможно. Вот, но уж, по крайней мере, в течение, как курс сеансов, 10 сеансов, и у человека освобождается челюсть. Дело в том, что челюсть и зубы. Дело в том, что такое напряжение приводит очень часто к головным болям, подчеркиваю. Человек может даже сказать, очень сильно, у меня постоянные головные боли, вот, а у него напряжены челюсти, а у него напряжены руки. Но в таком случае что? Человек приходит к вам и говорит, у меня очень сильные головные боли. Челюсть, определить его состояние будет очень сложно, но руки всегда показатель. Если есть напряжение в челюстях, есть напряжение в руках. Если есть головная боль и нет напряжения в руках, значит первопричина в другом. Если есть головная боль и есть напряжение в руках, значит есть какая-то, не все, может быть, но какая-то первопричина головных болей именно от напряжения в руках. И тогда вы работаете по полной схеме, как вас обучали на семинаре, и у вас будут очень хорошие результаты. Значит, что еще может быть челюсть, когда сжата? Это, конечно, последствия долгого нахождения в кабинете зубного врача в зубном кресле. Естественно, там нужно держать рот открытым, долго, терпеть боль. И все это приводит к тому, что создается множество напряжений в теле, благодаря которым боль не так больная. Мы снимаем себе боль, а снижаем болевой порог, когда мы напрягаем что-то. То есть многие напрягают руки, а кто-то еще напрягает и руки, и ноги поджимает. И тогда получается вся система длительного напряжения этого приводит к тому, что, естественно, еще нужно удержать рот в открытом положении. Все, получается, в этом процессе участвует весь организм, все наше тело в едином целом. И только снятие, допустим, здесь напряжений на самом деле ни к чему не приведет, потому что напряженные руки, попробуйте, дают напряжение в челюстях. А теперь попробуйте, обычно, так как я сейчас просто скажу, значит, напряжение в ногах, оно бывает разное. А когда мы терпим зубную боль, мы чаще всего носок поднимаем высоко и прижимаем ноги, как бы поднимаем, как бы отрываем от пола и вот так прижимаем к себе ноги. Вот если в этом напряжении сделаете, вы сейчас почувствуете, как у вас напрягается челюсть. И напряжение сняли с ног, у вас освободилась челюсть. Поэтому, если кто-то приходит к вам с проблемой напряжений в челюсти, подчеркиваю, ну, спросите, был ли он у врача. Может быть, он никогда в жизни не был у врача. Значит, это не его причина. Может быть, сказал, да, бывало не раз. Вот, и как давно? Да, давно, я даже не помню уже когда. Может быть. Можно проверить, опять-таки, диагностика рук, смотрим, да, это уже мы говорили. И тут можно проверить диагностика ног, насколько они напряжены. Таким образом, вы точно так же понимаете, что если есть напряжение, и мы, например, работаем с самым основным напряжением, самым большим напряжением, и тут уже выбираете, что напряженнее, ноги или руки. Работаете с ногами. Значит, тогда в любом случае первоочередная работа с грудной клеткой по первой ступени, и только потом подключается у нас уже работа с более жестким напряжением, которое есть в вашем теле. И таким образом постепенно, естественно, все это освобождается. За один раз ничего вы не снимете. Раз, это как главное. Далее, конечно, рекомендуйте обязательно клиенту, чтобы, или если это клиент, если свои, так обязательно прогревание для того, чтобы результативность ваших сеансов повысилась в несколько раз. Вот. И чтобы результаты произошли гораздо быстрее, активнее. Ну, естественно, вы прекрасно знаете, что те напряжения, которые снимаются благодаря методу БФМ, они уже никогда не возвращаются. Вот новые набрать можно, а старые вернуть невозможно. Я надеюсь, что я ответила на все вопросы. Если все-таки еще есть вопросы, задавайте их в комментариях. Я с удовольствием отвечу и буду их отвечать на них.
на все эти вопросы. Ну и, конечно, если кто-то меня видит первый раз, подписывайтесь и смотрите видео, которые есть на моем канале. Но еще хочу сказать самое важное, наверное, вот прям еще подзабыла. Потому что здесь у меня на канале есть видео упражнений по восстановлению дыхания, потому что если, допустим, если последствия, первопричина это нахождение в зубном кабинете, в кресле, то, естественно, там нарушается дыхание. Мы еще поджимаемся, мы сжимаемся, мы напрягаемся, и таким образом где-то задерживаем дыхание, потому что мы терпим, и постепенно получается к тому, что у нас остаются напряжения в грудной клетке, они могут быть в любой части тела, в любой части грудной клетки, в зависимости от того, какая боль, как долго это была боль, и как долго нам пришлось терпеть, и вот прикручивать себе там, буквально втягивать свои руки от боли, сжимать кресло и все прочее. И есть видео, которое помогает снять эти все напряжения самостоятельно, если они свеженькие, не глубокое, длинное, длительно находящиеся в вашем теле. Это есть на нашем канале, на моем канале, есть серия, комплекс упражнений и диагностики собственного тела, собственной диафрагмы, верхней, нижней диафрагмы, среднегрудного дыхания. Там вы можете найти точно так же много очень ответов на свои вопросы. Желаю вам активности в восстановлении своего собственного здоровья и ваших близких. Всего хорошего, будьте здоровы, до встречи. До свидания.